Но сегодня мы еще с вами, Володя, sit down, please, разучиваем другую вечернюю песенку. Послушайте мелодию и посчитайте, сколько раз я спою good evening. Good evening, good evening, good evening to you. Good evening, I'm glad to see you. I'm glad to see you. 5. У кого другой ответ? А по-английски? 6. Володя 1, 2, 3. 4, 5. Верно, 5. Володя внимательно считал. Первые 3 раза с мелодией. Good evening, good evening, good evening to you. А как вы думаете, что может обозначать to you? Я тебя люблю. Это I love you, а просто to you. Кому я желала сейчас доброго вечера? Вам. Значит, я говорю to you, вам, показываю на вас, а вы показываете на меня. Желаете мне. Покажите так и скажите to you. To you, а мягкое to. To you. To you. Не to, а to. Для этого помните, кончик языка уходит на бугорки. Итак, от начала 3-4. Good evening, good evening, good evening to you. А дальше почти без мелодии. Good evening, good evening. I'm glad to see you. Говоря так, я говорю, что я показываю на себя рада. I'm glad. Радостным голосом скажите. I'm glad. Дальше глазки вылезли, и я вас увидела. Видеть это see, to see. Видеть вас. To see you. Скажите так и покажите. To see you. I am glad. Показали на себя. I am glad to see you. А давайте попробуем закрыть нос и сказать эту фразу странным голосом. I am glad to see you. Еще раз. I am glad to see you. Это кажется, что это по трубке. Ясно. А теперь как клоуны. I am glad to see you. Теперь вы. I am glad to see you. А теперь как будто вы Баба-Яга, которая увидела козленочка, из которого можно бы зажарить. Вот, например, вот такого сейчас Баба-Яга зажарит. Скрипучим таким старым голосом. I am glad to see you. 3-4. I am glad to see you. Там здесь. А то зажарю. А теперь вы представили себе медведями, которые встретились на полянке и говорят, как они рады друг друга видеть. I am glad to see you. Запомнили эту фразу? Поем 3-4. Good evening, good evening, good evening to you. Good evening, I am glad to see you. I am glad to see you. Платон. Сегодня вы у меня превращаетесь в хвастливых животных. Хвастливых. Они будут хвастаться, с чем они умеют делать. Что они умеют делать. Для этого, конечно же, вам нужно будет превратиться в животных. И если я вам иногда не разрешаю выбирать, да, сама вас заколдовываю, то сегодня у вас есть возможность вспомнить, как говорить I want to be. Я хочу быть. I want to be. И назвать то животное, которое вы хотите заколдоваться. Come here, please. Come here, please. Давайте вспомним, кто у меня есть. A spider. A wolf. A chick. A dog. A monkey. A bear. A frog. A fox. A fox. A Bat. A hare. Обязательная роль должна быть у кого-то a chick. У него особое будет назначение. Кто хочет иметь особое назначение, тот заколдуется I want to be a chick, скажет. Кто уже решил, определился, кем он будет? A dog. Надя? I Want to be a frog. Put on the mask. Надень маску. Саша? Что нам скажет? I want to be a cat. Кажется, нету. Другое выбирайте. И бежал. Да, специально убежал, чтобы вы это же слово выучили, какие-то другие. Хочу, чтобы вы запомнили. Чтобы это такая. Диана уже выбрала. Володя. I want to be.
забыла, как называется. Угу. Wolf. Wolf. Скажи, wolf. Ну, Саша и Володя, кто-то из вас точно будет Чик. Я Чик. Отлично, а то я уж думала, желающих не найду на главную роль. Так, Чик ты. ладно, Саша. You will be a cat. Подай сюда котик. Я хотела, чтобы он отдохнул сегодня. Раз ты так хочешь котиком, будешь котиком. Интересно, откуда в лесу котики? Откуда у нас в лесу котики? Ну бывает дикие. Ну бывает. Так, в лесу живет дикий котик у нас. Вот только Так, в лесу Володя леопарды. сказал, I want to be a chick. I'm fun to be a chick. Вот. Губы вперед, да, когда мы говорим want. Окей. Итак, animals. Я вам теперь не говорю boys and girls, потому что вы теперь animals, животные. Ваш лес вот на этих стульчиках. Sit down, please, ставьте свою норку. Выбрали себе по норке. И кроме цыпленка, потому что цыпленок у нас идет по полянке, go. Он такой баловный, из дома сбежал и забрел к вам in a forest, в лес. А тут, оказывается, и cat дом в нашем лесу как-то сегодня дикие поселились. И наш Чик никогда не видел таких зверей. И он сегодня знакомится с этими животными. Задает вопрос. Ну, конечно, он у нас культурно сначала здоровается, говорит hello и спрашивает, кто вспомнит? Who are you? Who are you? Who are you? Бросай кому-нибудь. Who are you? Ладно, у нас цыпленок. Даже не посмотрел, смотрят ли на него. Итак, собачка говорит, I am a dog. И собачка тоже такого зверя ни разу не видела в лесу. Тоже спрашивает, who are you? Chick. I I'm a chick. Надя, тебе уже ответили, а ты еще мячик не бросала. Док, внимательнее. Так, Чик еще увидел фрога, увидел. Не фрога увидел. Ну давай волка. С волком опасно. Кэти. Hello. Hello. Who are you? I am Cat. cat. And who are you? Котику тоже интересно, что это за зверь такой. I am. I'm a chick. Дальше кого увидел? Цыпленки только на. Волк из логова выполз. Или лягушонок из-под бревна. Кто? Wolf вылез. Итак, who? Hello. Hello. Who? Who are you? I am I'm a wolf. wolf. Запомнила, молодец. And who are you? And what? А кто ты? And who are you? Пропищал. Наш цыпленок пропищал. Пищать надо. I didn't know. I'm a chick. I'm a chick. Вот так пищать надо. Дальше пищит фрогу. Hello. А I'm. пропищать. Who are you? Who are you? Hello. Who are you? Лягушачьим голосом. I am a frog. And who are you? Обратный вопрос, ты же не задал. А кто ты? I am a. Who are you? I am a chick. Окей. Забыла вам напомнить, что всем остальным тоже хорошо бы голос изменить. Ну, я думаю, мы с вами не последний раз заколдовывались, поэтому на будущее, да? Раз вы в роли, значит, старайтесь менять голоса. Ну, I am a bear. А я заколдовалась в медведя. И собираюсь съесть того, кто ничего не умеет делать. Зачем нам мне такие животные в лесу? Съем кого, кто ничего не умеет делать. Who can crawl under the ropes? Наш медведь приготовил вам первое испытание. Ropes. Ropes – это веревки. И под ними нужно crawl. Что сделать? Переплыви. Проползти. Who can crawl? Я. Мне надо. Мне.